Привет, друзья! Рада видеть вас на своем канале. В этом видео я покажу вам раскрашенные работы, работы за 2 недели. Как видите, я успела пораскрашивать 4 раскраски. 2 из них это самодельные раскраски, которые я распечатывала. И давайте начнем с той книги, в которой я смогла раскрасить больше всего работ. Это простая раскраска, японские мотивы. Здесь довольно-таки простые иллюстрации, поэтому я обычно раскрашиваю по несколько работ. На этот раз у меня здесь выполнено 3 работы. Первая это паттерн с аистами, очень простой, и раскрашивала я маркерами. Про эту работу даже нечего особо рассказывать. Это действительно работа для отдыха и релаксации. Раскрашивала я ее, как обычно, перед телевизором. Именно эту раскраску я всегда беру вот вечером и под какой-нибудь сериал или передачу она у меня хорошо идет. Следующая работа, тут вот такие зонтики, раскрашена также маркерами. Тоже смотрела YouTube, раскрашивала. Я, когда раскрашиваю здесь работы маркером, то вторая сторона страницы, конечно же, протекает, и поэтому я думаю, что я смогу быстро эту раскраску закончить. Собственно, я и беру ее регулярно, чтобы закончить уже. И еще одна, третья работа, это вот такая работа с цветами. Не знаю, как называются эти цветы, я не смотрела в интернете, не пыталась раскрашивать их реалистично, разве что цветочки сакуры сверху. А все остальное подбирала случайный маркер, который попадался под руку. Но, тем не менее, мне нравится, что раскраска у меня очень быстро продвигается и близится к завершению. Следующая работа, это уже посложнее раскрасочка «Мир поразительных существ». Здесь я покрасила вот такого быка или бизона, не знаю, как называется это животное, вроде похоже на быка, но рога у него закрученные. Также здесь цветки физалиса, уже такие полусухие, и еще какие-то цветы сверху. Красила я вот этими карандашами от Vista Artista. В принципе, работа не получилась слишком сложной. Я думала раскрасить фон, но мне стало почему-то неохота, хотя времени на раскрашивание самой картинки ушло не так много, и карандашами приятно было раскрашивать ее этими, но вот на фон меня не хватило. Можно было, конечно, взять пастель и сделать какой-то нежный фон, либо гуашь, но вот не хотелось, поэтому оставила без фона. Следующая работа это вот в распечатанной раскраске, которую вы уже видели, и я думаю, все ее знаете. Это «Приключения лисички», степной лисицы, Согуми. И здесь такой сюжет про космос. Мне очень понравилась эта картинка, она такая уютная. Казалось бы, что вот Сагуми и ее друг находятся в космосе на другой планете, судя по виду в иллюминаторе. Но в то же время у них на корабле так уютно, есть телевизор, есть какие-то всякие интересные штуки, и занавеска даже есть, ну то есть уют. При этом я вот сейчас заметила, что, скорее всего, по виду в иллюминатор они находятся где-то на Нептуне, потому что видно вот Сатурн с кольцами и какую-то большую планету в другом иллюминаторе. Возможно, они прилетели на космическом корабле на планету Нептун и здесь уже там занимаются какими-то своими исследованиями космическими. При этом на корабле даже есть растения в горшочках, что очень мило. И понятно, что нереалистично, не может быть, я думаю, на космическом корабле горшков с цветами. Но это придает иллюстрации такой уют, такую вот атмосферу приятную. В общем, я прям очень получила огромное удовольствие, пока раскрашивала. Еще одна работа у меня в распечатанной раскраске. Это раскраска
тоже корейская, но я не знаю, как называется раскраска, откуда взята эта иллюстрация. Я скачивала эти картинки отдельно. Тем не менее, мне очень понравился такой формат. Здесь как бы отдельные фотографии, что-то вроде коллажа. И все предметы, они вроде как по логике должны быть в едином стиле, в единой цветовой гамме. Я здесь решила раскрасить красным. Все раскрасила маркерами. Это маки. Потом вот бутылочка с каким-то одеколоном, духами, платье девушки, сережки. И все это подобрано вот в красной гамме, потому что я отталкивалась от цвета маков, и мне захотелось вот все сделать в красных тонах и плюс одинаковый фон. Эта работа у меня заняла очень мало времени, поскольку я красила маркерами, и поскольку здесь, в принципе, несложный сюжет, я не заморачивалась, не пыталась как-то супер реалистично раскрасить, просто отдыхала. И здесь в этой книге у меня распечатана раскраска с девушками, вот с такой обложкой, но я уже показывала. И также здесь распечатаны вот эти вот иллюстрации, которые выглядят как коллажи. Вот такие очень милые картинки. Мне очень нравится эта идея и очень нравится красить подобные иллюстрации. Итак, это были все мои раскрашенные работы, мои творческие итоги за 2 недели. Спасибо, что посмотрели это видео. Пишите в комментариях, какая работа вам понравилась больше всего. И увидимся с вами в следующих видео. Пока!